Всем привет! Сегодня я покажу, как сплести вот такой подстаканник для таких граненых стаканов. Для этого нам понадобится 4 трубочки основания, то есть по 2 пары. И, как всегда, наращиваем 2 трубочки одну в другую и швом прячем под стойки. То есть первый вот этот вот шовчик от наращивания, он идет под стойку. Начинаем оплетать стандартно круглое дно. Сначала по 2 стойки, потом по одной разделяя, каждую в отдельности. Помечаю себе стоечку, первую самую, с которой начинается первый виток, чтобы потом ориентироваться и сохранить рисунок. Далее плетем по кругу веревочкой из двух до того момента, пока расстояние между стойками не станет очень широким. В этот момент мы добавим стоечки, а пока оплетаем по кругу. Сейчас тут напомню, что все наращивания должны приходиться за стойку, чтобы их не было видно с лицевой стороны. Все вот эти вот швы за наращивание, от наращивания прячем за стоечки. Итак, вот продолжаю плести, буквально несколько рядов еще проплету и буду добавлять уже стоечки. Расстояние между стойками уже достаточно большое, больше 2 сантиметров, и поэтому очень просто вот раздвинуть кармашек и добавлять стоечки. Трубочки основы, вот эти вот стоечки, я предварительно подрезаю кончик, срезаю под углом, чтобы они более плотно и легко вот так вот ложились к соседней стойке. Ножничками раздвигаю, создавая такой вот кармашек, и туда вставляю трубочку. Если вы переживаете, что у вас трубочка выскочит, ваша стоечка основы, можете капнуть клеем ПВА. При высыхании он станет прозрачным, и трубочка прям надежно зафиксируется. Но у меня еще, честно, ни разу не было такого, чтобы стоечка потом куда-то вылетала, поэтому я так не делаю. Вот, и добавили, в общем, по одной стоечке, и продолжаю плести по кругу. Последнюю сюда добавлю. И также продолжаю плетать веревочкой из двух по кругу до нужного размера, то есть до размера дна стакана нашего граненого. Я проплела еще ряд и смотрю, как раз таки размер плетеного дна на один ряд больше дна стакана. Нам, в принципе, так и надо, чтобы стакан легко выходил. Если плести прям вплотную, то стакан мы просто потом из формы не вытащим, из подстаканника. Я стойки плету дно плоское по часовой стрелки, но когда нужно поднимать плетение, то есть когда выплетаю стенки, мне удобнее против часовой стрелки плести. Поэтому вот таким вот образом я разворачиваю свои направления плетения свое. Если вы, в принципе, стенки плетете в том же направлении, то можно так не заморачиваться и плести дальше, как вы и плели. Но мне так удобнее. Итак, начинаю поднимать свои стоечки, то есть буду сейчас проплетать веревочкой из двух. Вот делаю стежок и сами вот эти вот пары стоечек поднимаю наверх. Прям сразу очень круто, то есть это не будет плавным переходом таким, а вот прям радикально так их поднимаем, скажем, вплотную наверх. Веревочка из двух проплетаю. То есть вот я делаю стежок, подняла трубочки наверх, пальцем прижала, делаю следующий стежок, подняла трубочки и прижала. Таким образом я сразу поднимаю стойки, делаю вертикальными, то есть не будет никакого плавного перехода. Ну и тоже решила не поднимать их там, как обычно я делаю, веревочкой из 3, из 4, то есть не создавать валик у основания. В принципе, объем стакана небольшой, и очень удобно удерживать сразу все стоечки рукой, вот так вот вертикально. То есть, если вам неудобно, можете дополнительно сверху обвязать их резинкой, и тогда уже не надо будет их в кучу собирать, все трубочки, то есть они у вас будут зафиксированы. Так, следующий ряд я также проплетаю веревочкой из двух, чтобы уже прям точно зафиксировать все стойки, чтобы они смотрели максимально ровно. Выравниваю где-то
если они куда-то хотят не в ту сторону уйти. Все, в общем, второй ряд нам дает прям такое надежное закрепление. И третий ряд, последний, я проплетаю для того, чтобы поднять вот эту вот саму стеночку. Благодаря проплетанию третьего ряда потом будет очень удобно держать сам стакан. То есть именно на эту часть придется обхват руки. И чтобы горячий стакан не обжег руку, вот как раз третий ряд нам в этом деле поможет. Очень удобно держать. Так, кончики я прячу, вот проплела 3 ряда, и, значит, я их прячу вот сюда, вот расширяя кармашек такой к стойкам. Сначала одну рабочую трубочку прячу, затем другую. Больше они нам здесь пока не понадобятся. Дальше мы будем выплетать вот этот вот рисуночек посередине. И вот поэтому аккуратненько к стоечкам вот так вот прячем рабочие трубочки. Подрезаем так, чтобы острый угол, срез, смотрел именно к стойкам, приходился. Тогда с внешней стороны не будет видно вот этого именно белого среза. Теперь все аккуратно подтягиваем, где нужно усаживаем, что-то подправляем. В общем, делаем красивый вид плетению. Теперь берем первые 2 пары. Соседние стоечки перекрещиваем. Вот таким вот образом делаем перекрест и пока оставляем. Берем следующие соседние и перекрещиваем. Теперь вот эти вот трубочки от разных перекрестов, да, мы соединяем вместе. Соседние опять-таки они получаются. Вот соединяю их прищепкой. Вот соединила прищепкой и берем следующую пару. Опять-таки соседние трубочки мы перекрещиваем, прокручиваем вот так вот раз, прокрутили и соединили соседней трубочкой от предыдущего перекреста. То есть вот таким вот образом. Сейчас я разберусь, здесь немножечко неудобно, но придется приловчиться к этим прищепкам. Но если вы хотите, можете бумажным скотчем фиксировать, тоже очень удобно. Но у меня под рукой были прищепки, поэтому я использовала именно прищепочки. Вот таким вот образом. Видите, именно соседние трубочки мы соединяем вместе. Опять берем соседние трубочки, перекрещиваем, перекручиваем и соединяем с предыдущей трубочкой от предыдущего перекреста соседней. Вот так, таким образом. Также очень важный момент, чтобы все перекресты были на одном уровне. То есть, чтобы не было, что один перекрест вы взяли выше, другой ниже. То есть, везде должен быть в среднем, ну, визуально одна высота. То есть, на одной высоте вот эти вот все перекресты должны по всей окружности стакана сохраняться, чтобы это было, ну, красиво. Иначе будет плетение выглядеть не очень. Вот, так что следите тоже за этим, чтобы высота была везде одинаковая. Как и вот этот перекрест, так и соединение вот этих вот соседних трубочек сверху. Все должно быть на одинаковой высоте. Вот эти вот трубочки сверху вы прям укладываете параллельно сразу их, когда прищепываете. Прям вот так параллельно уложили. Можете прям немножечко их подогнуть или ногтем сделать заломчик, чтобы они ложились прям ровно, параллельно и не перекрещивались. Вот таким образом. Все, когда я доплела, все я опять-таки делаю 2 увлажненными трубочками рабочими, наращиваю их и начинаю опять проплетать веревочкой из 2. То есть вот таким вот образом сейчас по кругу все зафиксируем.
Именно эта веревочка зафиксирует вот эти вот все соединения от перекрестов, и уже можно не бояться, что они куда-то расползутся или разойдутся, но плетите очень плотно, поплотнее, чтобы плетение не было рыхлым, и вот как раз-таки вот эти вот стоечки, они не разъехались. Это очень важно, потому что если здесь проплести вот, ну, не очень, так скажем, плотно, они прям так и норовят разъехаться или куда-нибудь уклониться, эти трубочки. Я прям, вот видите, прям их очень плотно между собой укладываю и проплетаю вот этой вот плотной веревочкой из двух. Я еще проплету 2 ряда, то есть в общей сложности у меня также будет 3 ряда веревочкой, и потом перейду к загибке. То есть сейчас просто плетем веревочкой из двух по кругу, я и не закрываю, не стыкую ряды, просто плету по спирали веревочкой из двух. После того, как я проплела еще один ряд, то есть 2 ряда веревочки, я подрезаю вот эти вот все кончики короткие от стоечек. Они нам дальше уже не нужны будут для загибки. И чтобы вот этот последний третий ряд веревочки скрыл все срезы, я их подрезаю именно сейчас, чтобы они потом, эти пенечки, нигде не торчали и внешний вид не портили. Здесь срезайте аккуратненько, не повредите соседние стоечки, тоже чтобы не подрезать, они очень рядом и плотно достаточно находятся друг с другом. И вот продолжаю плести третий ряд веревочкой из двух. Как раз именно эта веревочка, она скрывает вот эти вот все срезы и все эти пенечки. Итак, сейчас я доплетаю третий ряд. Все, теперь мне нужно спрятать мои рабочие трубочки. Рабочие трубочки я прячу вот сюда к стойке. Значит, делаю заломчик ногтем, срезаю под таким углом, чтобы срез смотрел к стойке. Вот таким вот образом. Теперь я расширяю ножничками кармашек и в этот кармашек укладываю рабочую трубочку. Также поступаю со второй рабочей трубочкой. Прячу ее в плетение вот к стойкам. Немного расскажу про свои рабочие трубочки. Ширина полосы у меня 10,5 сантиметров, на спицу 1,2. Цвет трубочек я создавала с помощью колера и бежевого колера и оранжевой пудры красителя для хлопка. Добавила буквально совсем чуть-чуть, слегка, чтобы вот такой вот был более теплый оттенок, скажем так. Вот. Всегда часто сейчас использую в основном именно такую полосу, мне она нравится, и часто в плетении использую. Приступаю к загибке. Для этого я буду делать разга за 2 прута. Таким образом я завожу одну стоечку за другую. Теперь беру нижнюю трубочку, завожу через одну застойку, подрезаю и накрываю соседней стойкой. Это и есть схема разга за 2 прута. Она максимально легкая, в принципе, не такая сложная, если вы умеете, ну, наловчились, скажем так. Главное разобраться. Вот. И разга за 2 прута повторяет рисунок веревочки из двух.
То есть здесь я не стала делать какую-то слишком громоздкую загибку, чтобы было легко вынимать подстаканник из формы. Поэтому за 2 прута, как мне кажется, сюда подошла просто идеально. Вот, опять-таки подрезаю, накрываю соседней стойкой. И опять нижнюю завожу через одну стойку. Вот таким образом подрезаю, накрываю. Вот. Сейчас я расскажу, как состыковать разгу. В принципе, эта схема подходит для плетения любой разги, то есть из 2, из 3, из 4 прутьев, здесь неважно. Главное понять эту схему. Она везде одинаковая. То есть если вы будете плести из большего количества прутьев, ну, просто выполняете эти все действия, смещаете вот на 1 и все. То есть схема разги из 3, но вот сейчас мы заводим через одну, то есть вот за второй рабочую, да, трубочку, стойку, то из 3 вы будете заводить через 3, то есть за третью трубочку, да, стойку. Так, все, мы подошли уже, вот доплетаем к началу, к закрытию схемы, да. Теперь смотрите, вот здесь важный момент. Берем нижнюю, здесь я выну форму, выну стаканчик. Так, нижнюю трубочку мы как бы заводим, представляем, что вот здесь стойка, да, вот так вот вообразили. Так, теперь вот нам эту нижнюю нужно как бы за стойку, то есть вот сюда мы ее заводим. То есть делаем то же самое. Нужно, чтобы везде рисунок совпал. Поэтому выполняем те же самые действия, что мы делали до этого. Просто сейчас вот стоечкой будет служить вот такая вот петелька. Вот, мы нижнюю застойку завели. Так, все подтягивайте аккуратно, чтобы она прям плотно зашла туда. Подрезали и накрываем соседней стойкой. То есть все то же самое. Ничего нового, просто вот здесь вот важный момент, вот не потеряться вот в этих вот петельках. Все, вот накрываю, помогаю вот так вот, немного протягиваю трубочку, чтобы она была более податливой и легче гнулась. То есть вот таким вот образом все, закрыла. Вот здесь вот этот кусочек я еще больше подрежу, чтобы он не торчал, его не было видно, да, с внешней стороны. Подрежу еще покороче. Все. Теперь беру следующую. Вот это вот у нас как идет, как бы вот та самая стоечка, которую мы подрезаем, да, трубочка. То есть мы вот сюда за вторую петельку протягиваем. Здесь она уже как бы накрытая идет стойкой, поэтому мы просто ее подрезаем и приступаем к следующей рабочей трубочки. Вот здесь прям видно, что она должна идти вот сюда по рисунку, по схеме, поэтому под 2 вот эти вот трубочки мы просовываем рабочую нашу трубочку и там уже внутри как можно ближе, покороче ее подрезаем. Все, мы состыковали с вами разгу, то есть вот так вот опять-таки на форму примеряю. Она как раз-таки сейчас хорошо усядется поплотнее на форме. Вот так все хорошо разравниваю. Здесь очень удобно, конечно, на стакане работать в этом плане, что все прям хорошо плотно утрамбовывается. И все, вот такой подстаканник готов. Просто очень красиво, необычно, стильно. Вот, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и инстаграм.